Упси, да на мне можно чайник кипятить. О, и именно это я и сделаю, чтобы приготовить свою лапшу. Класс! Ну что ж, заливаем лапшу кипятком и подождем пару минут, пока она приготовится. Ох, Итан, бедняга, держись, друг. Ну что ж, лапша готова, можно пробовать. Вау, какая она симпатичная! И на вкус просто обалденная.